Еще не закончилось. Это мне? Эй! Я с тобой. Чудесно! Чудесно! Просто замечательно! Thank you.
Это ты мне? Эй! Я с тобой. Я просто поражен. Я думал, что выполнить это задание невозможно. Мы отправили вам небольшую награду. Съешь это. Твоя храбрость не осталась незамеченной. Забери награду, пока сражение не закончилось, или ты его проиграешь. Это ты мне? Эй! Я с тобой. Это ты мне? Эй! Там нет. Thank you.
получи! Готов служить лодями, сэр. Выполняю! Я поражен вашей работой и решил сбросить вам огромную медаль. Не забудь забрать ее! Это мне? Эй! Расслабься, малый. Что мне... Это мне? Эй! Что мне?
увидишь это. Готовься. Готов служить лодин, сэр. Выполняю. Всегда пожалуйста. Сэр. Сам напросился. Чудесно! Чудесно! Просто замечательно! Да, сэр. Я думал, что выполнить это задание невозможно. Мы отправили вам небольшую награду. Это ты за... Работка досталась. Я постараюсь сам. Thank you.
Не нравятся чужаки. Хорошо. Можно сделать невозможное. Это мне? Эй! Готовь, пли! Готов служить лодине, сэр. Выполняю! Сэр. Thank you.
возможно сделать невозможное. Нет, нет, это серьезно! Отлично! Мы отправили к вам новое снаряжение! Это ты за... Приложу все силы. Да. Немедленно, сэр. Мы сбросили для вас новые припасы, ребята. Не тратьте их попусту. Вот и молодец. Победа уже не за горами. Не нравятся чужаки. Съешь это. Хорошо.
максимум разрушений. Это мне? Эй! Да, так не делай. Что мне? Царапина, сэр. Молодец! Ты уничтожил именно то, что и было нужно! Я отправил тебе новые игрушки! Отлично! Отправь их всех на небеса! Готов служить лодине, сэр. Эта победа может стать поистине легендарной. Это моя земля. Я просто поражен. Я думал, что выполнить это задание невозможно. Мы отправили вам небольшую награду. Вот тебе, дружище. Да, сэр. Посмотри-ка, какая удача. Мне нравятся чужаки. Если ты одержишь победу, то в твою честь мы устроим настоящий парад.
смерть, сэр. Мне нужна подсказка. Это моя земля! Я не понял, что случилось? Прекрасно! Мы сбросили для вас новые припасы, ребята! Не тратьте их попусту! Да. Где ты будешь? Молодец, Каван! Отличная работа! Не потеряй эти припасы, они тебе еще пригодятся!